in На Дніпропетровському державному в ефірі Час порад. Програма, яка відповість на усі ваші запитання. Сьогодні говоримо про долю та випадковості. А у другій частині нашої програми будемо робити дерево багатства. Тож залишайтеся з нами. Чи є доля і хто нею керує, сьогодні нам розкаже наш експерт, психолог Дмитро Самборський. Добрий день, Дмитро. Здравствуйте. Давайте поговоримо про таке дуже цікаве запитання: доля людини. Чи існує вона, і взагалі, звідки таке поняття, як доля, взялося? Если судьба – це вічний питання, вопроса. Да? Давайте почнемо з того, що постараємося зрозуміти, що ж таке судьба. У каждого человека есть наверняка свой ответ на этот вопрос. Но на самом деле чаще всего по судьбой подразумевает некую предопределенность. Да? То есть существует ли она, или ее нет, или человек полностью сам хозяин своей судьбы, да, и полностью отвечает. Так и можешь еще изменить. Да, и может что-то изменить, да. То есть что-то может изменить, а что-то нет. Да? И насколько вот он свободен это сделать, да? Что такое судьба? И главное, как это сделать? Как изменить ты еще все свои доли? Конечно. Почему? Потому что это интересует всех. Как можно изменить свою судьбу? Над этим вопросом задумывались очень многие люди. И на самом деле нет ни одной философии, ни одной религии в этом мире, которая бы по-своему не отвечала на этот вопрос. Возьмем такой пример. Почему люди рождаются разными? Да? Почему это происходит? Кто-то рождается в хорошей семье, талантливым, красивым, успешным. К нему приходят деньги, слава, известность, богатство. У него все есть. Есть все. И э, такие люди, как правило, на виду. Да, их показывают по телевизору, они их пишут в газетах, в журналах. И, ну, простые люди, да, вот, вот смотрят на них и считают их ну, каким-то эталоном, таким, да. да, эталоном какого-то счастья, например, да, примером у счастливого человека. Чем-то таким далеким, недоступным. В каком-то смысле, да. А есть люди, которые рождаются в совершенно других условиях, и которые всего этого лишены. Більше того, такі люди також можуть бути талановитими, мати розум, але вони не можуть досягти успіху. Наприклад, чоловік може все це иметь, мати таланты, но при этом всю жизнь страдать от неспособности это реализовать в жизни. То есть у нее есть талант, но он не востребован. Да? Почему це происходит? Ведь таких историй... Yeah, Очень много, that и it, yeah. в принципе жизнь каждого из нас, да, вот может также как бы доп, доп, один из примеров, да. Дело в том, что почему-то происходит, есть разные разные ответы на этот вопрос. Можно услышать такое, что это некая игра, да, то есть как бы каждый человек он как персонаж игры. А кто что тогда нам играет? Ну, какие-то высшие силы. То есть mm. они на самом деле существуют и они керуют людьми. Так, как мы играем в компьютерную игру, так они играют нами. В это можно верить или не верить. Но тем не менее, если отследить внимательно даже свою жизнь, да, то можно увидеть, что какие-то вещи, они происходят сами по себе, вне зависимости от нас. Но ведь это, это же факт. Вот так, положа руку на сердце, можно сказать, я не все в своей жизни контролирую. И есть что-то, что со мной происходит, это что-то выше меня. Вот. Мне однажды... Каждый человек что-то ищет. Да? И мне однажды в моем поиске попалась удивительная книга которая ответила на очень многие мои вопросы и очень многие вещи просто как бы по полочкам разложила. Вы нашли свой шлях, так? Ну, в каком-то смысле, да. но ну, вернее, я нахожусь вот также в поиске, потому что поиск, он вечен. Да? И нельзя сказать, что, вот я, что ты нашел, и все, на это можно остановиться. То есть человек должен все время искать. Все жизнь это поиск, это шлях, так? Да. потому, что, потому что именно это делает жизнь интересной, вот этот поиск. Это была книга, которая, которая называлась Бхагавадгита. гита Это... Что самое интересное вынесло в этой книги? Какие истины? Это, истины. это веды, это ведическая литература. В этой книге даны очень подробные вопросы, вернее, ответы, ответы на вопросы, что такое судьба, как устроен мир, да? А что ж такое здесь? Расскажите сразу ж таки, вот вы прочитали эту книгу, и там є написано, що таке доля. Що ж таке доля? С точки зрения ведичной литературы. С точки зрения вед, человек в конечном счете, он сам является творцом своей судьбы. Ага. То, что с нами происходит сейчас, это результат нашего прошлого, наших прошлых решений, поступков, выборов, действий и даже мыслей даже мысли могут влиять. И то, что с нами сейчас происходит, это в основном как бы результаты нашего прошлого. А и... мы сами будем свое будущее Чи воно уже кем-то намалевано? Чи коли людина народжується, в ней есть уже книга життя, там все прописано. Існує же такая думка. Как вы ставитеся до этого? Я, пожалуй, с этим согласен. Может быть, не, не все, не 100% да, прописано, но прописано очень много. Есть вещи, которые очень тяжело изменить. Действительно, человек не выбирает, например, родителей. Да? Он рождается в какой-то вот семье. Он, ему тяжело выбрать страну. То есть это то, что человек вот, вот он получает какой-то запас вот с момента рождения. А снова же таки, Є така думка, що діти з неба, маленькі ангелочки, і ангелятки, так, вони вибирають собі батьків. І тому <с. хтось йде <с. до тих батьків, хтось до інших. Ось такий вибір. Чи має ця думка право жити? В принципі, так. Да. Але в такому випадку дуже важко пояснити, чому люди народжуються в настільки різних умовах. А потім ще й незадоволені задоволені цими умовами. Тобто, чому, чому я народився саме тут? А я б хотів народитися, наприклад, в сім'ї Банкиров из Швейцарии. Да? Почему бы нет? Но тем не менее я попал сюда, в семью обычных рабочих, например. Да? Это мой выбор? Не, простите, я не хочу этого, например. Ну, почему бы нет, да? Но тем не менее, люди рождаются в разных условиях. Как это объяснить? Вот восточное учение, в том числе Веды, объясняют тем, что человек живет не одну жизнь и что есть много-много других жизней предыдущих, которые мы не помним. И они оказывают влияние на наше настоящее. Может, это справді так, душа вечна, но она переселяется в разные тела. Ну, по крайней мере, эта концепция очень многие вещи объясняет. Эффект дежавю, например, так? Якщо... Вот, например, дежавю. Да, у нас такое. Или вот очень, очень просто, вот бывает, встречаешь незнакомого человека. И где ты его видишь? И такой... такое чувство, что ты с ним данным давно знаком. Так. И 5-10 минут общения, и ты чувствуешь э, вот, родство какое-то, да? Душевно. А бывает встречаешь человека, и сразу возникает какая-то неприязнь, но вот не сходишься, тяжело, не сходятся характеры. Опять же, почему это происходит? Это какие-то такие небольшие вещи, да, обращая на которые внимание можно увидеть, как вот судьба проявляется. Вот наша собственная судьба. Любой человек может, просто немножко подумав, да, вспомнить такие вот истории, которые с ним происходили. В этом нет ничего сложного, никакой э, каких-то скрытых да, там, эзотерических вещей. Это то, что происходит с нами каждый день. Вот чего хотят все люди? Счастье. Да? Люди хотят счастья. Все, що делає чоловік своїй жизни, он хоче щастя. Так працює заради щастя, також создає сім'ю, так. рожає дітей, стремиться к кар'єрному росту, к реалізації і проще, проще. Все, щоб бути щасливим, але багато випадків, коли людина не встигає бути щасливою, тому що в неї кожен день запрограмована робота, сім'я, якісь домашні клопоти. Людина не встигає бути щасливою чи це його доля, чи це його вибір, все ж таки. Можно так сказать? В каком-то смысле, да, это его выбор, а значит, и это его судьба. Uh -huh. Если рассматривать судьбу как результат нашего выбора. Доли уже это запрограммовано, а человек делает выбор. То есть это также написано в доле человека, что он сделает так, этот выбор. Или все же таки есть варианты? Вариант всегда есть. Почему? Есть просто Такое интересное понятие, как внутренняя свобода. Есть внешняя свобода. Например, возьмем деньги. Вот есть люди, у которых есть деньги, и у них больше внешней свободы. Они могут много себе позволить. Так. Чем меньше у тебя денег, тем меньше ты можешь позволить. Но у тебя всегда остается внутренняя свобода. Что это такое? Это возможность делать, опять же, выбор в настоящий момент. Почему? Потому что изменить прошлое... Невозможно. Нет, невозможно. Ну как ты его изменишь? Что мы можем делать? Мы можем только делать вывод и не повторять ошибки да? про прошлого. Или делать вывод и повторять какие-то хорошие вещи, которые мы сделали в прошлом и которые принесли нам хороший результат в настоящем. Но изменить этого мы уже не можем. Но при этом у каждого из нас есть вот эта внутренняя свобода, которая позволяет нам, например, выбирать свои реакции на события. И нужно анализировать прошлое. Обязательно. И также видеть в этом знаки, может быть, Вот знаки доли. Они же есть, але мало кто их вообще может сразу побачить Но анализируя минулий, опыт, мы ми можем... Бачите, что такие таки знаки доли были. Как не пройти мимо и побачить их? Адже просто... завжди есть знаки. Ну, во-первых, во-первых, признать этот факт, что вот эти знаки существуют. А во-вторых, просто быть немножко внимательны. Вся проблема в том, что мы очень часто невнимательны к себе, к своим, даже к своим ощущениям, к другим людям, к событиям, которые с нами происходят. И это может быть серьезной проблемы. Когда человек просто становится немножко внимательней, он очень многие вещи начинает видеть по-другому. И вот эти вот знаки, они становятся более очевидными. Просто чуть-чуть внимательнее. Нашим глядачам я нагадаю, что мы работаем в прямом эфире, то что телефонуйте, задавайте свои вопросы, мы будем на них за любки отвечать. А мы поговорим сейчас еще про выпадковости. Чи є випадковості, чи все ж таки це також сплановано кимось, хто керує нами зверху? Наприклад, випадкова зустріч. Хтось зустрів людину, це його доля чи ні? Як зрозуміти? Ну, як гласить китайська мудрость, що випадковість не випадкова. Ну. І якщо ми, наприклад, приймаємо судьбу, да, як нечто на самом деле существующее, то тоді випадковості нет. Все запрограммовано уже. В каком-то смысле, да. Опять же, какие-то вещи, особенно знаковые вещи, какие-то встречи, которые с нами происходят, люди, которые нам попадаются, особенно те люди, с которыми у нас завязываются отношения, это все то, что нам нужно, да, то, что нам положено по судьбе. А если человек принесла то дискомфорт, негативные эмоции, навечно эта людина была, так скажем, послана в долю человека? на, Это один из наших учителей, это это учитель, который нас учил чему-то. Негативный досвид також досвид. Конечно. Причем очень часто негативный опыт, он даже Лучить. более, более си, сильно влияет на жизнь человека, чем позитивный. Потому что негативный опыт часто подталкивает человека к изменению. В, в то время как позитивный опыт может заставить человека расслабиться, делать его пассивным, просто так, таким потребителем. Когда у меня все хорошо, зачем что-то менять в жизни? Да? Ничего не Я делать. счастлив, у меня все есть. Я просто наслаждаюсь тем, что пришло мне по судьбе. Но э, так уж получается, что любое развитие – это выход за пределы зоны комфорта. По-другому просто не бывает. В зоне комфорта нет развития. Но и... можно сидеть в зоне комфорта и плести за течей. Тогда доля будет делать то, что запрограммовано уже. Так можно жить, или это неправильный шлях? А почему бы нет? Ну, так можно жить. Тогда ничего не Многие не будет так добиваться. и живут. Просто у каждого человека свой путь, да? и человек может плыть по течению, это как, как некий этап его жизни, да? это совершенно нормально, он по-другому просто не может, это для него на данный момент это естественно. То есть каждая людина имеет два шляхи, або принимать долю, або ее изменять. Да. И вот здесь вопрос, да? А що ж можна змінити судьбу? Якщо вона вже, вже зруйнована, так. Насамкілі, змінити можна. Як? Як бути щасливим при цьому? І не накоїти якихось помилок? На що потрібно орієнтуватися? Можливо інтуїція. Щодо мене, інтуїція ніколи мене не підводить. Ось чому так відбувається. Я гадаю, що наших, серед наших глядачів також є люди, які орієнтуються на свою інтуїцію. Що це Наверняка. таке? Це знаки долі, чи це, можливо, якісь почуття, які притаманні, особливості, які притаманні окремій людині. Голос соція. Ілі як? Інтуїція, так? Ну, голос совісті — це немножко друге. да? інними словами. Ну, этому тоже есть объяснение. Вот у каждому это знакомо. Вот внутри предчувствие, ты что-то чувствуешь. Например, события, которое должно произойти. Да, иногда даже не зрозумела, чему, но все же таки что-то происходит. И вот интуиция, между прочим, это один из знаков, да, к которым нужно прислушиваться. Завжды. Желательно, да. Если у меня возникает какое-то неприятное чувство, к этому нужно прислушаться. Или наоборот, какое-то позитивное ощущение, к нему тоже нужно прислушаться. Почему? Потому что очень часто через эти внутренние ощущения это тоже некий знак, который к нам поступает от, силы. от высших сил, да. Конечно. Чем можно развинута интуиция? Конечно, Як? можно. Но опять же, для начала нужно захотеть этого. Во-вторых, человек, который начинает работать над собой начинает ну, стараться сделать свою жизнь более чистой на да, более гармоничной интуиция начинает проявляться в нем более более сильно то есть он начинает видеть более глубоко то что с ним происходит менять его понимание это может сделать любой человек это вопрос как бы желание и каких-то усилий над собой Но это может каждый ну и конечно же, всегда есть помощь, извини. Ведь мы не одиноки в этом мире, всегда есть помощь. И в том числе высшие силы, да, их можно назвать по-разному, Вселенная, там, разум, высший разум, Бог, ангелы-хранители, да. А че я ангела хоронти, на справде? Кажут же, что за спиной людини завжди ходить ангел хранитель який Допомагаю все делать, підказывая что-тось. Можливо, и посылает эти почуття интуитивные, как люди намая. В чьи Ну, конечно же, есть. Их можно назвать по-разному. Опять же. У каждого человека каждый человек имеет право на свое представление: да? есть они или нет, и как они проявляются. Но на самом деле они существуют. И вот, это, вот это, тот же самый голос совести или интуиция, которая подсказывает нам изнутри, что-то пошло не так или наоборот, хорошо, вот оно, это твой шанс, это твоя возможность, пользуйся этим. Вот это как раз проявление вот этих вот высших сил, ангелов, да. Разряд иначе его... это, иначе это очень тяжело объяснить, потому что это что-то такое запредельное, да, чувством человека. Что-то такое, иногда очень даже просто, просто ми ми мистика, мистические вещи происходят. Какие-то волосы да? З якоїсь точки зору це так. Давайте розглянемо на конкретному прикладі. Ось людина, дві людини беремо. Вони обидві талановиті, мають якийсь талант, але одна людина йде по якомусь шляху їй все вдається, в іншої людини нічого не виходить. Рівень їхнього таланту приблизно однаковий. Чому так виходить? Чи це вже написано у долі, чи можливо людина сама не робить якісь кроки? Як не Ягнес с зверьевного шляху и все же досевки своей мыты, счастливые доли, какой якої, есть такой родзинки в доли, счастливые. Ну, если рассматривать жизнь человека как просто фрагмент, да, какой-то период из огромного количества других жизней и будущих жизней, в том числе, вот что касаемо вот этого примера, почему один реализовывается, другой нет. Просто у одного человека есть некий запас из прошлого, который позволяет ему вот этот свой потенциал развить и получить плоды этого. Да? Почему? Потому что когда человеку приходит результат его деятельности, человек естественным образом испытывает радость. Ему становится хорошо, он, он счастлив. То есть иногда мы даже расплачиваемся за минулое життя, вы это имеете на за помолки в минулом жите. Что касается меня, то я искренне в это верю. Это какие-то кармичные такие у нас есть, так? Ну, можно так сказать. Опять же, слово карма это просто понятие просто на другом языке. Слово карма означает деятельность. То есть я что-то делаю, я получаю результат. У нас залишилося 5 хвилин, тому все ж таки давайте визначимося, як людині треба діяти. Чи покладатися на долю, чи змінювати її. Звісно, змінювати. Якщо змінювати, то як? Можливо, це вже прописано в долі, що ця людина має її змінити. Може таке бути? Може бути. Може бути все що угодно, тому що варіацій безконечне кількість. но есть что-то, что каждый из нас может изменить. Мы можем менять наше настоящее. Наш настоящий выбор, наши настоящие поступки, наши реакции настоящие, наши эмоции. Это то, на что мы можем повлиять. И если мы не можем изменить прошлое и не можем изменить что-то в нашем настоящем, как результат этого прошлого, то мы всегда можем изменить наше будущее. Очень просто. Если вы хотите, чтобы ваше будущее было светлое, позитивное, делайте что-то хорошее в настоящем. Просто делайте добрые дела. Это самый простой способ изменить свою судьбу. Делать что-то хорошее другим. Стараться им, им служить, стараться их понимать, быть к ним внимательным. Как не разочароваться человеку, если она делает добрые дела, а ей, наоборот, Лише відгукується щось негативне. Вона робить людині щось гарне. А їй навпаки, як людині не розчаруватися і не затаїти ту у собі? Дуже хороший питання, спасибо. Отвечу так: не привязуватися до результатам. Пам'ятаєте, був такий грузинський мультфільм? Там була ідея: Роби добро і його в воду. Ти делаєш щось хороше? Просто так. Просто потому, что это твой выбор, ты хочешь это сделать. Но если ты начинаешь ожидать, что тебя оценят, тебе это вернется. Вот в этом случае могут быть проблемы. Я, я корыстен в своей, в своей доброте, это не, не, совсем, не совсем то, что может сделать человека счастливым. Это уже не свежее радости, это уже что-то негативное. Идеально Это учиться отдавать ничего не требуя взамен. Это вот это вот самое сложное. Когда я отдаю и ничего не хочу получить. А как потребно мысли гарни справи, чтобы досягти счастья? Негативні думки, як впливают. По-своему импульсику, так негативный, як це відображается mm. на людині? Они ограничивают жизнь человека даже вот изнутри. То есть негативные мысли это как баррикады в сознании, да, в голове. То есть я не могу этого сделать. Все. А на самом деле я могу. Но вот эта идея, что я не могу, она мешает мне двигаться. Да? Я не могу улучшить отношения с этим человеком. Но почему не, не могу? Я могу это сделать. И не важно, что человек не хочет меняться. Я могу измениться. Это мой выбор. Я могу это сделать. Как правило, вот эти негативные мысли ⁇ это наши ограничения, которые существуют только в нашем сознании, нигде больше. Если мы научимся их убирать никаких границ э, и препятствий э, к достижению нашего счастья, как внутреннего состояния нет, любой человек способен стать счастливым. То есть нужно прагнуть счастья, быть счастливым у цей момент, в этот момент, в тот момент, в котором мы живем, и ценивать вообще то, что мы имеем, но изменять долю да, на шляху до счастья. Менять судьбу своими настоящими поступками и хорошими поступками. Добрые, гарные люди не все подвладны. Да. И она на шляху, находится на шляху до счастья. Даже до если она этого не хочет, к ней будет все приходить само собой, без ее усилий. Я вам очень дякую. Порада нашим глядачам, робіть гарні справи і ви будете на шляху до щастя. Нагадаю, що сьогодні у студії у нас був експерт Дмитро Самборський. Тож будьте щасливими, не руйнуйте свою долю, а робіть гарні справи. А зараз переглянемо сюжет про користь спорту.